Впечатления, конечно, самые невероятные, потому что уровень и самого турнира, и самого э, лагеря просто зашкаливает уровень игроков. Эти молодые парни, на которых смотришь и не веришь, что им там по 17, 18, 19 лет, потому что это уже ну, многие из них э, на следующий сезон прогнозируются как э, первые там, десятка пиков на драфте NBA. Вот, конечно, уровень, уровень участников самый высокий, как и уровень людей, которые его в этот турнир посещают, потому что все абсолютно тренировки просматривались скаутами клубов НБА, генеральные менеджеры, некоторые владельцы клубов, вернее, президенты клубов тоже присутствовали на тренировках. И как бы, ну, Своим анализом занимались прогноз на будущее, возможные пики драфтов и так далее. Регламент турнира запрещает общение игроков с агентами или представителями клубов. Поэтому как бы, там стараются все придерживаться этих правил. Конечно, на сегодняшний день, вот, по завершении турнира, открывалось окно, когда колледжи имеют право и возможность приглашать игроков в свои клубы, в университеты. Конечно, на сегодняшний день очень многие, ну, можно сказать, даже практически все ведущие университеты Соединенных Штатов, конечно, хотят, Светослава приглашает, но мы пока не еще. Как бы окончательно никто не принял решение, в каком направлении будет Святослав двигаться, Европа или Америка. Поэтому конечно, этот вопрос открыт. Игра была не очень показательная. В игру вообще немножко там, как на мой взгляд, немного испортил один из игроков сборной мира. Было желание сильно у него проявить себя. И он не позволил открыться большинству очень интересных ребят, потому что ну, скажем, там несколько ребят, которые прогнозируемо будут в следующем или через год на, опять-таки, на высоких номерах на, на, драфте. Забили там 4 очка, три раза за игру получили мяч, поэтому как бы игра была непоказательная. А, а вот то, что касается тренировочного процесса и тренировочных игр там конечно святослав выглядел очень убедительно я не знаю это это будет решение фратте поэтому я Надеюсь, что он оценит его достижения. Опять-таки, на сегодняшний день это все промежуточные какие-то моменты. Он еще молод, не показывает стабильной игры. И в той же игре, когда играли они со сборной Америки, он имел несколько шансов проявить себя. Где-то, может, переволновался. Ну, 16 лет. И на сегодняшний день еще говорить о какой-то стабильно, стабильно хорошей игре, пока мы с ней приходится. Да, у парня высокий потенциал, высокий. На сегодняшний день высокий рейтинг в Америке. Это все, все еще впереди, все зависит от того, как он будет дальше работать. Мы, мы пережили уже этот момент после чемпионата Европы, когда было очень много внимания со стороны там, большинства клубов Европы и колледжей. Как бы были какие-то сложные моменты в середине сезона. Вот, но ну сейчас уже как бы он немножко свыкся с этим и уже просто к этому относится.